Мы делаем к этой форме, к большой форме Саджиншоу, еще два варианта, Као и Джоу. Вариант Као выполняется чаще всего в максимально высокой позиции, то есть вплоть до того, что стопы могут становиться вот так. Видно? Вот так. И тогда форма выглядит так. Сейчас для вас, так как вы все-таки начинаете только ее осваивать, можно взять побольше расстояния. Отличие от того, что вы делали, в руке, которая атакует, она теперь ходит не ладонью, а наоборот тыльной стороной. И толчок идет не вниз, а вверх. Вот всей конструкции. Он меня пытается вот так опрокинуть. Вот. Я вместо того, чтобы падать, соответственно, протягиваю его руку, складываю, и ситуация становится цикличной. А для чего такой вариант? Довольно высокое действие. Близкой позиции. Просто вот так в голову. Ну, атака предполагается, еще раз говорю, вот атака, вот. И он протягивает ее выше себя. Не отбивает в сторону, а идет по ходу моего действия. Вот. Пробуем. Чуть ли не лучше, чем предыдущим, чем понять. Почему-то. Ничего. А я не макушку не вставлял.